Что, доброе субботнее утро. Сегодня 21 февраля. Уже конец зимы. И мы отправляемся в поход к водопаду Пальтау. В Ташкенте сейчас шикарная погода. Свежо, но и не холодно. Чудесный воздух после дождя. Надеюсь, что в Барчмуле нас ожидает не менее шикарная погода. Едем сегодня отличной компанией. Все помашите. Видеоотчет делаю. Все отлично. Будьте здоровы. Короче, все супер. Надеюсь, поход пройдет без обильных осадков по плану. Доставит всем море удовольствия.
начали наш поход. Начали подниматься. Погода чудесная, ветра нету пока что. Осадки уже прошли. Надеюсь, не повторятся. Все отлично. Дорогу чуть размыло, но не так сильно, как ожидалось. Скажи привет! Привет! Не торопимся. Здесь поднялись. Продолжаем путь.
что, мы наконец дошли до заветного водопада Пальтау. В принципе, дошли без проблем. Вон ребята все сзади. А вот сам водопад собственной персоной. Кайф. Огонь. Что мы сходили на водопад, пообедали вкусно, попили вкусного чая. Теперь настало время идти назад, возвращаться к машине. Погода стала еще лучше. Прям неохота отсюда уходить. Эх, надеюсь, обратно найдем быстрее, чем шли сюда. И не устанем. Будем жить. Конец связи. И опять эти материалы будут лежать, наверное, не один месяц мертвым грузом. А вы на ту снимаете, переднюю или Переднюю. Просто здесь экранчик спереди есть тоже. Опа. Вот и супер туалет. Избушка с унитазом, причем не хухры-мухры. Вообще все условия all inclusive здесь у нас. Ой, как кайф. Облачка ушли, солнце выглянуло. Шикарно просто. Солнечные ванны можно принимать.